Всем привет! С вами я, Элвин Блогер. Сегодня мы снимаем видео в лесу. Скоро же лето, и надо уже выходить гулять почаще и дышать свежим воздухом. И сегодня я вам хочу показать наш клип, как мы здесь бесимся в лесу. Let's go. В нашем таком, так сказать, маленьком мини-клипе снималась я, моя самая лучшая подруга Лера. Кстати, она видеоблогер. Ссылка на ее канал внизу в описании. И вот эта вот девчонка Настя. Сюда потом фото ставлю. Кстати, сюда еще можно сходить в лес с шашлыками. Кстати, в лесу очень хорошо дышится. И очень хорошо можно прятаться. Надеюсь, что у вас с этим летом будет все супер. Я вас очень люблю. Пока.